Всем привет, дорогие! Друзья, с вами мой друг Жека. И я, Валерий Хмара. Сегодня мы будем играть. Братья... Пук. Э, вот это мы чуть-чуть пришли. Мы начинаем с первого уровня. Здесь можно подниматься вот так вот. Вы видите. Видно, что братья пукают. Бежим. Давай, я хлебу жру. Как хорошо. Я придумал. Как, тебе не воняет? Что ты не можешь прыгать? Что ты не можешь артефакт забрать? Потому что я от тебя хочу, чтобы у тебя... Чтобы ты был вонючий. Хорошо, я пошел. Ты не сможешь. Я знаю. Я хлебушек пока поем. Точно. Я полечу. как вы видите, э Женя сейчас заберет тот факт. Ее все равно быстрее. Э Давай, обезьяна, быстрее. И как вы помните, э ваши 10 лайков про бета 7А, и я один танк высылаю из новой эры вам. Я я я зато быстрее. Я, я первый. Мы прошли первый левел. Мы крутые, мы прошли первый уровень. Мы следующий уровень начинаем и это очень так легко для первых левелов, а вот Давай. когда играем на э, девятом уже. Это уже начинает чуть-чуть быть сложнее. Давай быстрее артефакт бери. Я пока что пожру хлеб. А я тебя закрою. И хлебушек еще поем. Я э, слышь, ты <свят> артефакт не поберешь. На тебе. А э. свой. Вот вы видите. Э. Вот Жека, ты не забыл, что мы снимаем. Я знаю. Давай, еще что-то. Да. Я как бы черный. Если что. Ой. Я такой вонючий мальчик. А он белый. Он задолбал пердеть. Я? Да. Задолбал. <связь> <связь> еще чуть-чуть до какашки. кстати, будут медведи и всякое такое. Я сейчас вам приостановлю и, покажу вам, когда будут медведи. Извините, я попутал кабана и медведя. Вот это мы его нашли. И он у нас может быть. Вот посмотрите, мы такие к нему подходим. Привет. Не, бе... Не убивайся. Это, короче, кабанчик, он только на четвертом, он на четвертом левеле. Да. Кабанчик, ты где? Надо его обходить, ты чё? Вон, я уже два артефакта за тебя. Видите, он отнимает вам по одной жизни. Нафиг ты убил одну жизнь? Ну, я, чтобы показать жизнь зрителям. Проходи, Жень. Ща. А Ага, я успел. Ты скоро? Я пока пожелал хлеба. Ой, у нас ноль Нафиг ты убил его. Нафиг ты, ты жизнь убил. Вот ты добил. Я не добил. Ну, как вы видите, что произошло, если э, мы побились три раза. Если мы упадем в воду. Тоже это отнимает. И как И как все говорят, всем удачи, всем пока!